Ветер и солнце. Народная сказка санталов. Как-то раз пополудни ветер и солнце поспорили о том, кто из них сильнее. «Я вырывал с корнем огромные деревья и потопил миллионы кораблей. Ты не можешь сделать этого», — сказал ветер гордо. Солнце улыбнулось и пожало плечами. «Это не значит, что ты сильнее», — сказала оно. «Я могу закрыть тебя облаками, так что никто тебя не увидит. Тебе такого не сделать», — сказал ветер. Но солнце лишь тепло улыбнулось. «Однако я по-прежнему думаю, что я сильнее тебя», — сказала оно спокойно. Ветер начал ворчать. Ему не нравилась мысль, что солнце сильнее его. «Почему бы нам не проверить это?» — в конце концов предложил ветер. Он осмотрелся вокруг, ища, на чем показать свою силу. «Давай посмотрим, кто свалит больше домов?» — спросил он. «Давай что-нибудь попроще. Видишь вон того человека?» — спросило солнце. Ветер посмотрел вниз и увидел человека, идущего по дороге. Тот беззаботно насвистывал. И у него на плечи была наброшена шаль. «Давай посмотрим, кто первый сгонит его с дороги», — спросил ветер. «Нет, это лишь обидит его», — ответило солнце. «Давай посмотрим, кто из нас сможет снять с него шаль». Ветер пожал плечами и взмыл вверх. Он пыхтел, дул, и листья на деревьях дрожали. Человек недовольно взглянул на небо и закутался в шаль покрепче. В небе появились тучи. Звери побежали в укрытие, и ветер начал рычать. Человек еще крепче закутался в шаль. Вдруг тучи унесло прочь. Ветер выдохся. «Я сдаюсь. Я не справляюсь», — задыхаясь, пробормотал ветер. Он съежился на облаке, чтобы перевести дух. «Теперь моя очередь», — сказала солнце. Оно лениво зевнуло и раскинуло свои лучи по всему небу, светя все ярче и ярче. Вдруг стало так жарко, как в летний день. Человек посмотрел на небо и вытер пот со лба. «Что за странная сегодня погода?» — подумал он.
Потом он снял шаль и засунул ее под мышку. «Похоже, ты выиграла», — доброжелательно признал ветер. Он похлопал своими ладошками, и листья на деревьях зашуршали. «Не обязательно сбивать с ног человека, чтобы снять с него шаль», — сказала солнце, улыбнувшись. Они смеялись вместе и смотрели, как человек идет по дороге, снова беззаботно насвистывая.